тяжело справляемся. Не знаем, как дальше будет. Я живу на жире, у нас там с отоплением напряг. И мы стараемся как бы еще потапливать дополнительными. И нормально, до 500 гривен выходит. Экономлю газ, сплю, а так, одетая. Все. Все, хоть и субсидии дали мне 402 куба. Но у меня не хватает. У меня до 600-700 кубов. А это будет на вот так, вешайся. Нормально, выживаем. Да субсидию наконец-то получила. Бешеные цены, бешеные. Это ненормально. А если повысят еще? Да повысят. Будем стоять вот там на площади с протянутой рукой. Больше делать нам не остается пенсионерам. Отстаньте от меня, не трогайте больную вопрос. Ждем субсидии. Еще вот в октябре подали, и никак ее нет. Получается, что мы вот работаем, связаны со славкурортом. Два года не платят заработную плату, и плюс еще такие высокие тарифы. Это совсем не годится. Пользуемся субсидией, да. Но ну, выходит ну, достаточно дорого для нашей семьи. Так как у нас ребенок, пособия мы уже не получаем. Это богато. Богато. Еще и повышать будут. Субсидию оформляем. Только так и выживаем. В случае повышения как вам Ну, туго, конечно. Может даже и в чем-то часе и придется откладывать, не платить. Субсидий нет, плачу, плачу, 1100 за общежитие. Жить невозможно вообще. Субсидиями мы не пользуемся, но ну, очень тяжело, конечно, потому что зарплата как бы маленькая и не хватает как бы даже на отопление. Как бы, поэтому собственный дом, газ много очень выходит, не говоря уже о воде и свете. Поэтому, конечно же, есть долги. Я участник боевых, у меня льготы, так что мне нормально все. Очень много. Субсидии у нас есть, но очень насчитывают очень много. А в месяц у нас ну, около 800 гривен выходит. Ну, справляемся. Это же всем тяжелее, по-моему. Зарплаты ж не сильно это растут. На вместе месяц я пьяцанику и всем этим депутатам голову свернул. Вот так вот.